Кыргызстан вновь удивляет. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, почему в Кыргызстане хотят раздавать оружие на границе. Подписывайтесь на наше обновление, чтобы всегда оставаться в курсе событий. Группа депутатов Жегарку Кенеш представили на общественное рассмотрение проект по изменению закона о пограничных уполномоченных от 2015 года, согласно которому для обеспечения государственной целостности могут привлекаться жители со специальным статусом пограничных уполномоченных. И если раньше такие люди оказывали лишь информационную и гражданскую поддержку погранслужбе Кыргызстана, то теперь их хотят вооружить. По задумке депутатов, пограничные уполномоченные в течение года должны не менее 2 раз проходить специальное обучение и воинскую подготовку, после чего они получат не только право на применение оружия, но и госгарантии по обеспечению безопасности жизни и медобслуживания. Авторы законопроекта не скрывают, что подготовили его на фоне недавнего инцидента на границе после консультаций между ГКНБ и другими силовыми структурами. И хотя инициатива эта закономерна, она несет в себе большие риски не только для едва устоявшегося мира приграничья, но и для безопасности самого Кыргызстана. Предложение кыргызского парламента тяжело прогнозировать, но если решение будет принято, то у него есть два минуса. С одной стороны, ответная реакция Таджикистана, который может расширить военное присутствие на границе. Но что важнее, это грозит усилить криминогенную ситуацию внутри страны, если оружие используется нецелевым способом, отмечает главный научный сотрудник Института международных исследований МГИМО Андрей Казанцев. Учитывая частоту и методы сменяемости власти в Кыргызстане путем переворотов, то проблема попадания арсенала в неправильные руки может оказаться для нынешней власти куда опаснее перестрелок на границе. Достаточно вспомнить, что в октябре прошлого года были столкновения между сторонниками Садыра Жапарова и экс-президента Алмазбека Атамбаева. Но даже если люди с автоматами и ружьями будут на 100% лояльны к власти, нет никаких гарантий, что каждый из них станет использовать его лишь для защиты, а не для провокации на границе. Вы согласны? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Что же касается реакции Таджикистана, то эксперты полагают, что Душанбе воздержится от зеркального ответа, то есть не станет вооружать гражданских в Варухе и других приграничных районах. Во-первых, власти в Таджикистане после событий гражданской войны 1992-1997 годов весьма скептически относятся к любым неофициальным парламентарским формированиям. Во-вторых, правительство едва ли хочет нагнать ситуацию, и в данном контексте более разумным и адекватным шагом со стороны руководства было бы сосредоточение чуть большего числа войск неподалеку от спорных территорий, просто чтобы напомнить, армия в любой момент готова защитить население от возможных провокаций. В конце концов, большинство в парламенте Кыргызстана вполне может проголосовать против изменения в законе о пограничных уполномочиях. Тем более Кыргызстану и Таджикистану вскоре предстоит сообща решать проблемы у другой, куда более опасной границы, считает таджикский политолог Абдугани Мамадазимов. Хотя между нашими странами есть некоторая напряженность, я не думаю, что сейчас будут какие-то попытки в Бишкеке осложнить обстановку. Остается надеяться лишь, что это действительно добавит общих тем в диалоге Душанбе и Бишкека, но никак не ужесточить ситуацию на границе. А вы как думаете? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас пока на этом все. Цените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.